Шановні глядачі, мене звуть Андрій Длігач. Сьогодні з нашим гостем у студії Олександром Харебіним, представником Асоціації випускників «Аспен Україна, ми поговоримо про формування коаліційного уряду, про принципи формування професійного уряду, про поточну і майбутню політичну ситуацію в Україні. Добрий день, Олександр. Андрей, здравствуйте. Со своей стороны представлю Андрея Двигача, основателя гражданской платформы Нова Украина. Платформа, которая очень много сделала для формирования гражданского общества в Украине, разработала стратегию Нова Украина-2020. Здравствуйте. Ну что ж, поговорим о, том, о той инициативе, которую мы с вами представляем, о инициативе формирования именно профессионального правительства. Вообще. Многолетний опыт, украинский опыт формирования квотных правительств, правительств, которых которые, как лоскутки одеяло сшито из разных интересов, зачастую олигархических интересов. Это правительство чаще всего было правительством консервации ситуации. Даже по динамике ВВП за последние годы мы видим ну, фактически сирийский сценарий отсутствие прогресса. Как, что там говорить о польской или грузинских реформах, или тем более южнокорейских или сингапурских? Как по-вашему? Андрей, вы знаете, об этом говорят уже многие, что Украину при отсутствии реформ ждут сценарии либо Югославии, либо Сирии. То есть мы бы, конечно, и представители гражданского общества, и представители профессиональной среды, мы бы хотели получить сценарий либо Сингапура, либо Польши. И чем быстрее политики, которые прошли Верховную Раду, политики, которые формируют на сегодняшний день и повестку Дня страны, и повестку Верховной Рады, и итогом этих, этих процессов переговорных должно стать формирование правительства европей, проевропейского, тем быстрее мы поймем, куда мы двигаемся. Для меня на сегодняшний день крайне важно понимание как принципов формирования правительства, так и качественный состав этого правительства. Потому что проблемы на самом деле две. Партии, которые делегируют своих людей, своих представителей в кабинет министров, не всегда отвечают за их действия. То есть достаточно недавно стал известен факт по на основании коалиционных соглашений времен последнего полугода, когда министр не мог исполнять свои обязанности, потому что замминистра другой партии их игнорировал. Эти распоряжения министра говоря о том, что партия не согласовала определенные законопроекты. Поэтому обращение и публичное обсуждение, мешает ли война реформам, ну, звучат смешно. Война не должна мешать реформам, война наоборот должна стимулировать реформы. Крайне же вечно что-то мешает. Зима, отсутствие газа, и все это становится такими, мягко говоря, липовыми объяснениями отсутствия реформ, отсутствия прогресса. Ну что ж, мы сейчас имеем шанс. Сформировать действительно профессиональное правительство. Прислушиваются ли к нам, к, к гражданскому обществу, к профессиональному с экспертным средам профессионального общества политики? Вы знаете, сейчас сложилась уникальная ситуация, когда в парламент прошли, кроме классических партийных лидеров Народный фронт и блок Петра Порошенко, так называемые представители гражданского общества через партийный список Объединение «Самопомощь». Мы видим там достаточно известные медийные лица, достаточно известные реформаторские лица, которые как минимум декларировали свою возможность и желание проводить эти реформы. Дай Бог, чтобы та обещанная межфракционное, не межфракционное объединение э, демократических, постмайдановских сил действительно э, сработало. Но, но сейчас пока что мы видим При пришедшие вровень две, две крупнейшие политические партии э, решают, кто, кто главный, кто должен стать центром кристаллизации будущего кабинета министров. Но ну вот в частности э, в, в такой ситуации может как раз сработать и меморандум, предложенный уже более чем 30-ю профессиональными ассоциациями меморандум подписанный и аспин Украина ассоциация выпускников и новой Украины и многими другими организациями в меморандуме предлагается правительству предлагается политическим партиям победившим на выборах отказаться от формирования кабинета министров на квотном принципе в пользу формирования профессионального правительства по предложениям именно экспертной среды. Ну, я хочу вас дополнить. То есть те проекты меморандумов, которые сейчас обнародованы по коалиционному соглашению будущей коалиции, как раз и подразумевают такую возможность. В озвученных документах, в опубликованных документах речь идет о том, что позиции министров являются квотными. То есть их выдвигают партии коалиции, которые туда войдут. На сегодняшний день их предлагается пять партий, то есть озвучен Народный фронт, блок Петра Порошенко, самопомощь, рассматривается вариант Батьковщины и вариант даже радикальной партии Ляшко. При этом во всех коалиционных соглашениях, предложенных для обсуждения, идет пункт, что министр сам обязан формировать своих заместителей, и квотный принцип невозможен для заместителей министра и глав департамента. Я считаю, что, во-первых, это уже большая победа гражданского общества. То, что мы требовали с постмайдановских времен, как раз и реализуется сейчас. С другой стороны, профессиональное сообщество готово предложить политикам, политическим партиям реформы плюс команда их реализации не только в виде одного министра, но в виде целых команд и поддержки, экспертной поддержки со стороны самих профессиональных ассоциаций. С другой стороны, то, с чем мы все время сталкиваемся сейчас. Политики говорят, так а чего же вы, надо было вам идти самим в политику, надо было самим баллотироваться, что же вы хотите? Это мы теперь, победившие на выборах, должны согласовывать позиции с вами? Кто вы такие? Какую ответственность вы будете нести? Вы же волонтеры. Знаем все эти волонтерские движения. Вот что говорят нам пока политики знаете, это синдром гражданского общества. То есть в последнее время, последние годы словосочетание гражданского общества часто ассоциируется с словом реформы. Точно так же, как слово реформа стало уже притчей при, при в языцах, то есть это слово использовалось и применялось везде, где нужно и где не нужно. Так и гражданское общество для многих воспринимается как некий набор активистов, которые, простите, могут либо махать флагами, либо непрофессиональны. Та инициатива, которую мы обсуждаем, подписали и приглашаем присоединиться к профессиональной организации, как раз и подразумевает сочетание и сплав гражданского общества и профессиональных ассоциаций. То есть фактически впервые в истории Украины можно говорить о том, что гражданское общество и профессионалы предлагают коалицию политикам. То есть если посмотреть на это на, как коалиционная угода между обществом и политиками, это уникально сейчас может получиться сплав между тем, кто прошел в парламент, профессиональными политиками, политиками и небольшой частью гражданского общества, и реальными э, профессиональными людьми, которые готовы оставить свою работу, достаточно высокооплачиваемую и более чем высокооплачиваемую, и прийти менять систему, потому что без изменения системы ничего не будет. К сожалению, нам многие говорят о политике, но э, у этих людей пусть даже есть большой бизнесовый опыт, но у них нет опыта по управлению страной. С моей точки зрения, это вообще их серьезное преимущество. Эксперты с опытом управления страной уже построили ту страну, в которой мы живем сейчас. Фактически они несут ответственность за разваленную экономику, за то, что практически довели страну сейчас до, до, до дефолта и до краха экономического. Низкие пенсии, отсутствие вообще хоть каких-то признаков инновационного развития, появление и развитие IT вопреки государственной машине, а не благодаря ей. Поэтому в новую страну должны строить, конечно, новые эксперты. Да, ошибаясь, но неся ответственность за свои ошибки и неся ответственность перед гражданским обществом, перед страной, перед будущими поколениями, а не перед чьими-то кошельками или финансовыми потоками. Вы знаете, класс чиновников фактически стал корпорацией внутри страны. То есть самовоспроизводящийся, самодостаточно и не пускающий не то что новые силы, даже новые идеи. То есть люди, большинство из которых никогда не работали в реальном бизнесе, занимающиеся распределением бюджетных потоков и решением вопросов, по определению сейчас не готовы пускать тех, кто знает, как строить, знает, как управлять, знает, что такое терять собственные деньги, знает, что значит зарабатывать деньги. При этом уникальный сплав. Люди, которые готовы оставить большие зарплаты в больших компаниях и пойти работать на низкие государственные оклады, они есть. Этих людей много. То есть на сегодняшний день, насколько я помню, сколько ассоциация присоединилась да к меморандуму? Ассоциации уже больше 30. Порядка 100 человек уже в базе кандидатов на те или другие в кабинете министров. Сейчас предварительный отбор и предварительное голосование позволило получить 49 реальных кандидатур в кабинет министров. Но процесс-то продолжается. Я уверен, что на понедельник, вторник, в следующей неделе уже мы получим полную, полный кабинет министров от профессиональных средств. Я хочу подчеркнуть слова Андрея, который сказал, что фактически за каждым кандидатом, который экспертная среда выдвигает на позиции в государственной власти, в исполнительной власти, стоит от 50 до 1000 людей, которые являются членами ассоциации, которые готовы оказывать экспертную поддержку, интеллектуальную поддержку и в том числе антикоррупционную поддержку. Потому что, поверьте, репутация в профессиональной среде на порядок важнее, чем, возможно, дивиденды или какие-то коррупционные схемы. За каждым будут смотреть тысячи глаз. За каждым будут стоять тысячи людей, которые будут помогать, которые будут учиться вместе с этим, вместе с тем человеком, который выдвинут правительство от экспертного и профессиональной среды. То есть получается, что у нас сейчас есть пять главных задач. Первую главную задачу формирования программ реформ мы практически решили. Есть и видение новой страны, есть дорожная карта от РПР, и фактически много из наработок гражданского общества принято президентом в качестве стратегии 2020. Принято. Эта задача решается. Вторая задача ⁇ это подготовка команд, команд реализации этих самых реформ. Гражданское общество, профессиональная ассоциация готовы сформировать эти команды и уже не становясь на те грабли, которые у нас были с министром экономики в предыдущем правительстве. Да. Один, один в поле не воин, одного человека система съедает. Это или модульный принцип, то есть все министерство или в целом кабинет министров, что было бы гораздо более правильным решением. Это две. Вторая задача. Третья задача – это, конечно, консолидация самого гражданского общества и профессиональных средств. Не может быть ситуации, которая которая продолжалась все эти месяцы, когда от гражданского общества подается несколько предложений по реформированию, например, налоговой системы. Когда нам удалось договориться и сформировать единое представление, уже очень сложно нынешнему уходящему, может быть, и возвращающемуся к кабинету министров, противостоять гражданскому обществу, продолжая ну, фактически причем, консервировать Причем не просто систему. гражданскому обществу, а профессиональной среде, Профессионально. которая знает, как работает. Бизнес знает, как бизнес встроен в систему государственного управления и в бизнес, создающий реальную экономику страны. Uh -huh. То есть кто как не бизнес, понимает, какие проблемы существуют в отношениях бизнеса с властью, власти с обществом. И бизнес готов дать инструменты, и ключевое слово, он ручается своей профессиональной репутацией за то, что эти реформы будут сделаны. Uh -huh. Бизнес готов положить на алтарь государственного управления знания, а эти знания приобретены не только в корпоративных войнах и в каких-то а, бизнес-конфликтах и бизнес-интересах, но и опыт и знания получены в западных вузах, полученные в тех а, программах МБИ. То есть это образование, которое нельзя купить за государственные деньги или за те смешные… Совершенные... – только образование, а и практика. практика. Большинство людей, которые… Сейчас рассматриваются как кандидаты, это люди уже с большим опытом, менеджерским опытом, управленческим на разных, в разных предприятиях, в разных ситуациях. Включая антикризисный опыт, который не хватает. который очень важен. Дальше я продолжу. Четвертая задача, это, конечно, задача, связанная с децентрализацией, с реализацией тех реформ уже на местах по нашим подсчетам, приблизительно 6,5 тысяч чиновников ключевых, которые должны быть заменены на местах, в регионах. И это тоже большая задача как раз для профессионального сообщества. Не только формирование центральной власти, но и все вертикали. Ну и пятая задача, о которой нельзя забывать, это задача просветительская. К сожалению, не на текущий момент власть, не говорит с народом о реформах, о том, как они должны строиться. И грамотность, экономическая грамотность в стране на крайне низком уровне. Поэтому легко купить голоса на выборах, поэтому легко посулами увеличения пенсии, зарплат всегда, всегда обманными заполучать себе голоса на выборах. Власть, поэтому эту задачу тоже нам надо будет решать. Власть говорит о реформах. Вот только власть говорит о стратегии реформ, о тактике реформ, о том, кто это будет делать, как это будет делать, какие сроки, об этом не говорится. То есть все посылы были такие, вы нас изберите, выберите, и мы дальше запустим процесс реформ. Выборы состоялись. То есть те, те коалиционные возможности, то количество депутатов, которые были готовы делать программу президента 2020, их недостаточно для однособного формирования, формирования правительства. Сейчас возникает вопрос, кто эти люди, кто возьмет на себя ответственность за ту страну, за то правительство, которое реформы которые якобы поддерживают и Арсений Петрович, и Петр Порошенко? Кто? Кто, как не мы, получается? Да, тут еще важный момент. К сожалению, нынешний политикум все -таки, у нас все-таки построен на олигархической системе, на, на клановых интересах. Клановые интересы, интересы крупного бизнеса входят в разрез с интересами малого-среднего бизнеса. Пропорция в стране же ужасная. 90% ВВП генерится крупным бизнесом. Сейчас пропорция чуть изменится, но незначительно. Не и 10% это малый-средний бизнес. О каком гражданском обществе, как силе мы можем говорить, если у нее нет экономической базы? Если фактически гражданское общество выдохлось на поддержке Майдана, сейчас на финансировании добровольческих батальонов и на других волонтерских проектах нет этой подушки. Но подушку сохранили те, кто не действовали. Олигархи, старые бизнесмены. И нам придется решать этот вопрос. Ведь в частности, с экономической точки зрения, либерализация – это в первую очередь интерес новых растущих бизнесов, а не старых индустрий. Старые индустрии все еще заинтересованы в дотациях шахтерам, в, в преференциях для экспортеров металла и т.д. и т.п. Я бы сейчас добавил еще закон о трансформационном ценообразовании. Да, конечно. То есть до сих пор не решен вопрос о том, кто платит налоги, где платятся налоги. То есть количество денег, выводимое в офшоры, об этом говорят тоже все. Но только люди, которые знают, как это работает, могут это остановить. Причем люди, которые не участвуют в этих схемах, Больше, они не заинтересованы конечно, в этом. Конечно, потому что знающих там много, но очень многие, к сожалению, остались на этих потоках и замечательными пользуются. Да. Тут, тут другой вопрос, что вообще, если смотреть на структуру экономики э, украинской, э, мы же одновременно развиваемся в нескольких укладах. У нас прогрессивным является развитие аграрного комплекса и IT, что относится к совсем разным укладам экономики. Но основу состоит, все равно составляют старые индустрии. Э, как быть здесь? Ведь о э, э, реприватизации не говорит никто. И э, с точки зрения привлекательности страны для инвесторов, реприватизация или национализация Является очень опасной игрой. Но структура экономики за год не поменяется. Ну, для меня это очень хорошая ассоциация с тем, когда заступный главы администрации президента Дмитрий Шимки пришел в администрацию президента и заявил о том, что. Там нет электронного документов оборота. То есть это не просто 20 век, это какая-то совсем уже, там, совсем старая, устаревшая технология обмена информацией, принятия решений и всего остального. И для них сейчас был прогресс о том, что документы можно согласовывать без печатных версий и не нося их на подпись по этажам администрации президента. То же самое с экономикой. То есть мы живем в каком-то, мы живем в совсем другом мире. Весь мир живет уже в мире. Там, шестого передела, седьмого, мы живем в каком-то четвертом переделе, где мы вот, индустрия, металлургия, шахтеры. К сожалению, пока не видно на горизонте ни Маргарет Эчер, ни того, кто примет решение и скажет, мы живем в новом мире по таким-то правилам, мы умеем считать деньги и мы готовы компенсировать те затраты, которые понесет индустрия, промышленность Украины и экономика Украины в результате принятия, возможно, непопулярных решений. Но ну, Маргар... это посчитать. HR Маргарит... опять это все-таки интересы крупных игроков. Бальцерович вот как как-то вот так. Э, да, но с другой стороны. Готовы ли мы сами к этому? Ведь патернализм в обществе, какой-то пиетет крупных бизнесов и больших директоров, все-таки такие реформы, реформы либерализационные в экономике не встретят большой поддержки в народе. То правительство, о котором мы сейчас говорим, мы профессиональное правительство, это правительство, которое должно будет взять на себя серьезный удар. Тот самый, та самая шоковая терапия, это то, что, то, что должно все-таки стартовать э, реформы в стране? Вы знаете, словосочетание шоковая терапия, правительство самоубийц или камикадзе, мы это слышали еще полгода назад. Прошло полгода, к сожалению, то правительство и тот премьер-министр, который называл себя премьер-министром камикадзе, кто никогда не пойдет в политику, не сделало ни одной реформы. Оно не стало правительством Камикадзе, а наоборот, достаточно успешно, на популизме вошло в Верховную Раду. Да. И сейчас опять принимают участие в формировании и коалиции, и кабинета министров. Мы называем это стратегией недеяния. Когда, когда не действуешь, тебя меньше критикуют. Ну за что тебя критиковать, если ты не делаешь ошибок, не действуя? Это то, что мы наблюдаем. Действительно, профессиональное правительство оно должно прийти с четким пониманием. Их задача Первое. Дорушить э, ту систему, да. э, которая есть. Дорушить. Нельзя строить на этом хлипком болотном фундаменте. Нельзя пытаться, э, мы называем вот эту э, нынешнюю власть гидрой. Когда срубаешь одну голову гидры, приводишь своего министра, вроде бы как от гражданского общества, он тоже становится частью этой гидры. Там вырастают какие-то новые головы. Ни в коем случае нельзя давать возможность этой гидре уцелеть. Нельзя строить на болоте. Нужно строить на твердом фундаменте та система власти, отношений должна быть разрушена. И должен появиться новый гражданский договор. Вот к чему мы подводим. Но я называю, что фактически реформы, Как нас часто спрашивают, в чем заключается ваши реформы. и не хотелось бы опускаться до детализации реформ, потому что в программе президента все реформы достаточно подробно описаны, что нужно сделать. Я называю реформой это взаимоотношение между гражданским обществом, между профессиональной средой и политиками. Вот, вот, это реформа, вот это и будет реформа, когда три стороны, которые влияют на будущее страны, на будущее граждан этой страны, на будущее субъектности Украины в этом мире, так, такую повестку где никто не озвучивал. Вот это для меня реформа. Когда будем услышаны мы, когда будут услышаны политики, когда будет услышан президент, если мы сможем найти приемлемую для всех форму сотрудничества, когда профессионалы, которые придут рушить и строить новое, Ключевое слово не только рушить, а строить новое. Не стоит задача у профессионалов из бизнеса остаться во власти и быть госчиновником. Очередные ближайшие 15-20 лет, что свойственно многим другим управленцам, которые работают в органах госвласти. То есть задача профессионалов отдать свой опыт, построить новую систему и фактически потом уйти. Пускай с, работает. С четким пониманием того, что э, любить не будут, да. э, гладить по головке не будут. Э, и репутация может очень сильно пострадать. И как Бальцеровичу поблагодарят лет 5, через 5-10. Через но репутация благодарная, репутация благодарная профессиональной пошли. среды не пострадает. Потому что э, люди, которые, Профессиональные, нет, люди, конечно, которые да. в бизнесе, знают, что такое антикризисный менеджер конечно. принимается крайне популярное решение. Но при этом эффект от э, этих действий и мер... Он компенсирует любые возможные э, неудобства для компании, кто это делается. Угу. Поэтому люди готовы запустить процесс, реформировать, дать возможность выйти в стране и системе из ситуации коллапса, где мы сейчас находимся. И дальше эти люди совершенно спокойно пойдут работать в другой бизнес, заниматься своими проектами и жить дальше. Так да, подождите, нам же еще и соседнюю страну надо помочь обустраивать. Там нам будет чем заняться им. Да, э, да Александр, а вот все-таки вопрос по нашим дальнейшим действиям. Ведь э, фактически меморандум во-первых, открыт для всех профессиональных ассоциаций страны, не только экономических, бизнесовых, но и узкопрофессиональных в любых сферах. Во-вторых, мы хотим быть услышанными политиками. Политики, которые скептически до сих пор относились к гражданскому обществу, но и по результатам Майдана, и сейчас активности гражданского общества понимают, что легко отделаться не удастся. Придется прислушиваться, придется каким-то образом договариваться с гражданским обществом. Гражданское общество становится субъектом и нанимателем, фактически нанимателем нового правительства. Но пока в сознании политиков они являются победителями и скорее они заказывают музыку. Что дальше? Ну, фактически на волне гражданского общества существующие политики пришли во власть. К сожалению, они забывают о том, благодаря кому, благодаря каким жертвам и трагедиям, как сейчас на Донбассе, так и на Майдане, они стали властью. Наличие гражданского общества как субъекта переговоров с политиками и существующей властью является основой того, что эта это коалиция между гражданским обществом, профессиональным обществом, профессиональной средой и политиками, возможно, мы субъекты. Услышат нас или нет, здесь у меня есть два опасения и одно ожидание. Согласно закону иллюстрации, без работы, точнее иллюстрируемой, окажется очень большое количество чиновников, которые, большинство из которых возможно, должны быть уволены, потому что они не делали ту работу, не являлись частью системы, которая развалила Украину и довела ее до дефолта. Возможно, mm -hmm. там были профессиональные люди, которые просто попали под не совсем совершенный закон иллюстрации. Но да, количество да, вакансий... Да, да но, но с другой стороны, и эти, эти перемены, они все-таки будут переменами к развитию экономики. А значит, всем найдется возможность... То есть власти для... политика, у них не будет выбора, да. как искать новых людей. То есть в стране колоссальный голод, во-первых, на новых Людей, на нових професіоналів, які готові замінити собою ті вакансії, які розвивалися. Дякую, Олександр. Сьогодні у нас була зустріч щодо формування нового професійного уряду. Ми спілкувалися з Олександром Харебіним. Мене звуть Андрій Длігач. До зустрічі. Дякуємо.